или что у него было. Ответил ему, и даже вот на выходные его на пару дней заберет. Правда, просил на проект его забрать на дом 2, но я сказала, что не надо, поэтому он опять снимет квартиру посуточно, как он это делал раньше, и заберет его на 2 дня. Как раз тот день, когда я иду на концерт Слима. Прекрасно. Помимо отчислений, мне кажется, тоже должен отец. Но знаете, в моем случае за отчисления, как говорится, и на том спасибо, потому что он то появляется, то исчезает, то как бы, ну, в каком плане на него можно еще рассчитывать. Сейчас только в денежном. Как бы он это делает стабильно. Вот все лето и вот сентябрь. Ну, дай бог, и дальше будет делать. Какой сегодня на тебе парфюм? Ой, я не помню, как называется-то он, блин. Забыла, короче. Кензо вроде. А какой, не помню. Может снять двушку, а вашу сдать, как вы втроем в однушке? Ну, знаете, как бы пока нет таких мыслей. Я не хочу сдавать свою белую чистую квартиру, потому что я знаю, что ее засрут в любом случае. Мне очень жалко. Год, блин, потратить на ремонт. Столько сил, столько нервов. Вот кто это видел на моей основной страничке, которая сейчас в блоке, у меня там и закрепленные есть, и сторис, тот просто, наверное, меня поймет. Ну, ничего страшного. Как бы и так поживем, не проблема. У Михаила есть своя комната отдельная, у нас будет своя. Ну а там дальше это только расширение. Ну причем в плане расширения я не хочу квартиру, я хочу дом. Стики я курю ментоловые. Вот такие вот. Бирюзовые. Сколько в месяц Глеб переводит денег? Ну, скажем так, условно мы договорились на 20 тысяч рублей. Я не знаю, какая у него зарплата, но я сказала, что как бы минимум 20-ка должна прилетать. Иначе будут проблемы. Как я пришла к разводу? Ну, вы, если смотрите проект и видите, как Глеб себя ведет, вот плюс-минус он вел себя так же, только он меня так по лицу не лупил, как ее лупит. Потому что я бы его, наверное, сама закатала в таком случае, блядь, под землю. Он меня один раз ударил наотмашь, так, тоже пощечину. Это был единственный раз. Ну и плюс-минус вот из-за этого поведения. Он также на нашу годовщину затусил в отеле там. Ну и как бы я подумала, ну сколько можно уже человека пытаться изменить, терпеть, прощать. Я молодая девчонка, почему я должна свою жизнь класть на это? И сказала ему, что я ухожу, и подала на развод. Нет, сигареты не курю уже давно. Крис, не собирайтесь общаться. Вы знаете, мы как с той ситуацией, мы ни разу и не общались, и не переписывались. Ну, как бы на то есть, видать, свои причины. Вот и все. Уж как бы много там чего сказано было друг другу. Поэтому, ну, скажем так, наши дорожки разошлись, вот и все. Всегда лучше свое, чем съемное. Я согласна. А у МЧ есть свое жилье? Да, у него есть квартира. Но пока продавать мы ничего не планируем. Ни мою квартиру, ни его квартиру. Как говорится, продать мы всегда успеем. Вот так вот. Он неадекват, когда напивается. Да. Он неадекватный, у него белка прям конкретная, у него стреляет в голову. Это на самом деле страшные вещи. И я не знаю, что должно со мной. Но я тоже была, конечно, в те года молодая, но, блин, мы были в браке, у нас был ребенок, чтобы я как-то пыталась его, ну, там, на путь истинный направить, сохранить эти отношения. Что Настя с ним делает, я вот честно вообще не знаю. Но это просто трэш.
Олечка, у тебя будут еще розыгрыши? Да. На этой страничке я тоже хочу сделать маленький свой розыгрыш. Просто мне нужно еще подкупить подарков. Также бьюти-боксы, косметику, патчи, там вот такое вот, может быть, что-то из, ну, такое для девочек, там плойки, фены. Ну, короче, вот какое-то такое. Надо подкупить и обязательно сделаю. Ну, причем это уже будет очень скоро, поэтому мой вам совет, чтобы старт, как говорится, не пропустить, вы этот уведомление включите на мои сторис, потому что я все буду в сторис рассказывать. А сколько миллилитров губы? Ну, я, если честно, не знаю сколько, потому что я их делала много раз за 4 года. Ну, понятно, что что-то рассасывается, но что-то осталось. Я их уже давно не колола. Покажи маникюр. Вот. Такой вот маникюр. А тут вот такой. Вы, наверное, все равно рады закрыть, что она с мужчиной теперь. Да, вы знаете, как бы у меня нет такого, что я там как-то не рада за нее или как-то там желаю ей всего плохого. Ну, как бы с мужчиной, и слава богу, она счастлива, и слава богу. Я не из тех людей, кто там как-то, не знаю, жлобу вот эту вот копит и желает там всего самого нехорошего. Ну, то есть я отпускаю и все. И ситуации, и людей. Как ваши почки? Слава богу, не беспокоят, но я еще их не проверяла. Я как браски проверяла, когда мне там камни, блин, нашли и все такое. Ну, они у меня были, конечно, маленькие. Но я еще здесь не ходила, не занималась своим здоровьем. Ты такая классная, пусть у тебя все сложится. Спасибо. Как Миша относится к МЧ? Ну как, нормально относится. В принципе-то. Ну, он спрашивает меня, когда Дима приедет. Он как бы знает, что мы будем жить вместе. Привет с Алтайского края. И вам здравствуйте. Этим летом я была в Яровом. Даже ездила на розовое озеро Бурсоль. Теперь мечтаю съездить на горный Алтай. Ой, это ты. Мурат Насыров. Ну, конечно. Электронки куришь. Вот, кстати, насчет электронок, девочки. Я сегодня не удержалась. Давно их не покупала. Вообще не знаю, блин. С мая или что ли я их не курила. И сегодня купила себе электронку. Личи. Ну так вот в пробке делать нечего. Еду, короче, и курю. Вкуснота. Диме сложно дается переезд к вам. Ну, как сказать сложно? В любом случае человек вообще меняет полностью свою жизнь. Оставляет предыдущее место жительства, предыдущую работу, грубо говоря, и переезжает вообще в новый город. Ну, конечно, это не то чтобы сложно, но, конечно, это определенные, ну, как бы мысли какие-то возникают. Но если бы он этого не хотел делать, логично же, что он бы этого не сделал. Потому что лучше попробовать, нежели чем не попробовать и потом жалеть всю жизнь. Как бы мы когда разговаривали, он сразу сказал, что я не могу просто взять там. Ну да, так сложилось, что мы с разных городов познакомились. И вот так как бы все завертелось. Но он как бы не мог меня просто взять, типа, и отпустить. Ну и я точно так же. Была такая девочка, а теперь прям миссис. Не знаю, я какая была, такая и осталась на самом деле. Под глазами морщинок, да господи, что вы доебались-то? Ну, конечно, морщинки. Представляете, я, как все нормальные люди, в морщинах, в прыщах. Все нормально, все как у всех, ничего нового.
И глаза, межбровка, лоб. Видите, сколько морщин? Это мои слабые зоны, которые я периодически подкалываю. Самое главное, чтобы с своим сыном нашел контакт, живя вместе. Ну, я, естественно, согласна с этим высказыванием. Но пока все, как он рассуждает, какие мысли он говорит, мне более чем устраивает и нравится. То есть он очень разумно, он даже мне там что-то объясняет. Это все выглядит очень разумно и ответственно. А так, как бы, он тоже же не глупый маленький мальчик, он прекрасно понимает, что у меня есть ребенок, с которым он тоже будет жить. Миха лишь бы не ревновал. Нет, Миха в этом плане, не знаю, не было у нас такого. Он, наоборот, тянется к мужчинам, потому что, естественно, ему не хватает мужского. Даже с учетом того, что у него есть отец, которого он видит редко, и даже с учетом того, что я до этого 4 года жила с мужчиной, но его как бы дома не было постоянно, то есть он не участвовал в воспитании. Относился к нему хорошо, конечно, но в воспитании никак не участвовал. Но Миша тянется очень сильно к мужскому полу, ему прям не хватает. И к моим друзьям-мужчинам, он всегда за радость с ними сидит, время проводит, и все остальное. Ужас, что с губой верхней? Да что ж такое? Девочки, вот такая губа у меня верхняя, прикиньте. Вот такая вот, какая есть. Ну что теперь? Сейчас я проверю. Секунду. Не вижу. Вышли наши дети, не вышли. Вроде не вышли еще. 33 минуты, но еще есть 20 минуточек. Да, ресницы у меня свои, я не наращиваю их уже давно. Года, не знаю, 3, наверное. А лоб чем подкалываешь? Ботокс. Вот как бы уже мне пора. У меня очень глубокие морщины, которые надо натянуть. Пока помогает ботокс, будет ботокс. А там что с моим лицом будет в 40-50, я не знаю, потому что у меня кожа такая, она очень эластичная. Кожа подвержена преждевременному старению. То есть, мне кажется, потом даже ботокс не будет ее держать. Это там только круговая какая-то. Не круговая, вот знаете, как вот здесь вот лоб как-то натягивают. Я бы с радостью себе сделала такую операцию, чтобы избавиться от вот этого вот. Потому что это ужасно, оно и на глаза нависает. А когда даже делаешь ботокс, все равно у тебя приподнимается и взгляд открытый становится. Поживем, увидим. Сейчас мы начнем блокировать, долбоебок. Простите. Заболела. Да, нет, это я уже нормально. Я болела с четверга вообще, жестко как-то болела. Начала пить антибиотики и все. Сейчас вот только с голосом какая-то проблема, он пропадает. Женщины не строят отношения ради детей, а потом всю жизнь винят своих детей в этом. Знаете, я не из таких женщин. Я очень часто спорила, мне многие писали, что пока ребенок маленький, там тра-та-та, надо все в него, им заниматься, и ни шаг влево, ни шаг вправо. Я так не считаю. Я не собираюсь свою жизнь положить к ногам ребенка, реально, который вырастет, уйдет в свою жизнь, а я останусь старая больная обезьяна. Никому не нужна, нет. Как бы это вообще не про меня. Ребенок в любом случае от меня никуда не не денется. Я в любом случае с ним. Почему я не могу строить свои отношения? Вообще не вижу в этом ничего плохого. Вы удаляли родинку? Нет, не удаляла. Вот же она. Расскажи про лазер. Волосы меньше растут. Да, вообще огонь. Лазер прям бомба.
Мне очень нравится. Волосы не то чтобы... Они вообще не растут. Они растут где-то редко. Но очень... Вот я, например, ездила... Что, я 2 месяца, считай, летом туда-сюда разъезжала. Я как сделала лазер в июне, так повторно пришла вот в сентябре, и у меня не было волос. То есть все лето я ходила лысая. Лысая. У вас хорошие соседи. Ребят, не знаю, ни с одними соседями не контачу, но, кстати, вот, я знаю, что напротив меня молодая семья. Ну, как молодая. Муж, жена, там, лет 35, может быть. И 2 детей, один постарше, один помладше. У них есть собака. А у меня его единственное на площадке коврик преддверный. Но я привыкла, что у меня коврик, я иду, ноги вытираю, захожу в квартиру. И тут, значит, вчера я открываю, позавчера, открываю дверь, короче, а у меня этот коврик обоссан собакой их, потому что нет больше собаки. И, ну, и вот так лужа, короче, капли вот до их квартиры. И, блядь, мой ковер обоссанный. Я думаю, ну вы что, вообще охренели, что ли, со своей собакой? Я это ковром все вытерла, им под дверь кинула. Так он у них обоссанный под дверью и лежит, блядь. Ну что это такое? Ну они же по-любому видели, когда выходили с собакой, что собака села ссать на мой ковер. Или они это сделали специально, я не знаю. Ну, короче, я негодовала. Я антибиотик пью сильный, азитромицин, там всего 3 таблетки. Он показан. Ну, короче, лучше, конечно, его без рекомендаций не пить. Он жесткий, потому что у меня от него дико скручивает желудок. И полчаса прям, ну, болит все. Вот он начинает там, видать, действовать, и меня прям крутит, крючит. У Артема конкурс вранье, она мне не дарит ничего. Ребят, я не знаю, у кого как конкурсы проходят. Вот честно, я не знаю. Я сколько делала, мне на той страничке также отзывы были, ну, закрепленные сторис я делала, где люди получали свои подарки и отмечали меня. Конечно, отмечают не все, но большинство отмечают. Ну и то есть как бы смысл обманывать, чтобы потом тебе засирали директ, там, туда-сюда писали всем подряд, что вы нечестные, обманываете. Ну как бы зачем мне это надо? Каким тональным кремом сейчас пользуешься? Я вообще не пользуюсь тоналкой уже больше года. Я пользуюсь только консилером под глаза и этими румяшками, все. Ревнуешь своего МЧ? Нет, вообще совершенно не ревную. Во-первых, и повода нет совершенно никакого его ревновать. Ну и как бы он ничего такого не делает, чтобы я его ревновала. Поэтому вот так. Да что опять ужас? Да что опять ужас? А, ужас про собаку, может, общаешься с кем-то? Не, я же говорю, я соседей ни с кем. Пробовала косметику фирмы BioAqua или Вензен. Ну, BioAqua это чисто Китай, это не Корея. Ну, такой средненький, прям стрёмненький, скажем так, сегмент. Я этим не пользуюсь. Попробуй лимонный пирог, электронку, я не успокоюсь. По-моему, я пробовала. Не буду врать, но что-то с лимоном я пробовала. Но я говорю, я редко их прям покупаю. Машину в кредит брала. Ну, это не я ее покупала, это покупал вот тот человек, с которым я жила 4 года. И я сейчас просто ему частями отдаю деньги за эту машину и все. Автозагар. Блин, забыла, как называется. А, СТ Морис. Вот, запомните. СТ Морис. Вот это самый лучший автозагар. Что коврик обоссали. Ну,
Давно гуляла на Красной площади. Да вот, может, недели с 2 назад мы гуляли. Да я устала там гулять, блин. 7 километров там намотали, я думаю, у меня ноги отвалятся. В чем того, что я всегда на машине, привыкаешь же. Что именно можно попробовать с корейской? Ну, в Корее очень много различных брендов. Как бы так сразу не скажу, что именно у меня вообще Etude House, Skin House, Эльсаник, Эльзавека. Ну, там просто куча брендов, и в каждом бренде есть охуенные средства. Он вам подарил машину, вы даете деньги. Ну, грубо говоря, ну, короче, там не будем вдаваться в подробности, не хочу ничего говорить про него плохого. Ну, как бы так получилось, что мы расстались. Ну, и как бы я просто выплачиваю машину, ну, деньги за эту машину. Ну, как бы он идет мне навстречу, он там с меня ничего не требует. Как бы у меня сколько есть, столько я скидываю. И то бывает не каждый месяц. То есть есть определенная сумма, скину, есть определенная сумма, скину. А как найти хорошего поставщика корейской косметики? Искать, девочки. Очень долго и упорно. Я долго искала. Но такой информацией как бы не делятся, если честно. То есть не могу сейчас сказать, там, где я нашла его и все такое. Искать надо. Гуглить. И все такое. Угу. В общем-то, вот такие вот, короче, фокусы. Так непривычно на этой страничке. 240 человек всего смотрят эфир, блядь, жизнь, боль. Но та страничка пока отключена. Не знаю, когда там ее сделают мне. Ну вот уже, по сути, скоро. Ну и на это я теперь буду частый гость. Да, я жду Мишу, он просит его забирать, когда он выйдет на улицу. Вот они должны сейчас выйти на улицу. К 6 ближе, вот уже без 15, почти 6. Ну, чтобы он успел немножко гулять с друзьями. Типа, забирай меня в 6. Я говорю, хорошо. Дима нормально отнесся к теме с машиной. Ну, какая разница, как отнесся Дима. Ну, как бы, наши разговоры с ним по этому поводу, ну, ребят, простите, но я не хочу выносить, как бы, сюда. Ну, так вот случилось, ничего страшного. Знаешь, что такое похмелуга жесткая? Ну, конечно, знаю. Как не знать-то? Это электронка со вкусом личи айс. Уходовой косметики. Хочешь для чисток, хочешь для пилингов, хочешь тебе маски, хочешь тоники, тонеры, кремушки, скрабы, блядь. С чего только. Я сама себе уже давно все делаю. Глубокую чистку, и кислотную чистку, и пилинги. Ну, короче, все сама делаю. К косметологу в этом плане не хожу. Вот единственное, куда хочу сходить, это на ботокс. Почему у всех сейчас такая проблема с инстаблогерами? Ребят, я не знаю, что там в Инстаграме происходит. Они вообще с ума сходят, потому что, правда, я сама слышала, что они блокируют вообще за все подряд. Как бы никто там ничего, их правила сообщества, блядь, не нарушает, но они вот почему-то блокируют. Ну, лично у меня тема жалоб. Жалоб просто от неких людей на мой аккаунт. Естественно, когда жалобы сыпятся, они его отключают. Как ухаживать за волосами, не очень красиво. Шампунь, маска, бальзам. Ладор очень люблю, филлеры и маски Ладор. Сегодня просто помыла шампунь с бальзамом, выпрямила. Ногти покажи. Вот ногти.
Зачем вам колоть ботекс? Убрать вот эту морщину и вот эти вот на лбу. Из-за конкурса жалобы. Да я не думаю, что из-за конкурса. Ну, может быть, из-за конкурса какие-нибудь, как, знаете, мне писали там. Это все вранье. Какое, блин, вранье? Можно подумать, я деньги с людей, знаете, собираю и ничего не отправляю. Ну, а так, конечно, не только из-за конкурса. Это просто, скажем так, мои недоброжелатели, которых там жаба дует. Не знаю, как кость, блядь, поперек горла стою, скорее всего. Просто делают такие вещи. Нет, со стороны Глеба точно люди не жалуются, как бы. Уж в ситуации я Глеб, люди поддерживают как меня, а не Глеба. Ну, это уж точно. Сигареты вообще не покупаешь даже. Нет, вообще нет. Сигареты. Пешком сижу, поэтому... Эфир виснет. Не знаю, наверное, что-то со связью. Ладно, ребят, короче, если что, я, может быть, выйду дома еще в эфир сегодня. Если времечко останется. Ну, пока пойду за Михаилом. Вон они вроде вышли. Я уже вижу их. Так что все. Спасибо, что провели со мной эти незабываемые полчаса.